Я, я как бы в свое Патриот. время до 2014 -го года я себя считал патриотом на самом деле Украины. Думал-то. Сейчас я не готов тебе ответить. Ну я конечно, не могу. ты не готов, но зато ты готов говорить о том, что они что-то нарушили. Но что они нарушили, ты не знаешь. Привет. Добрый вечер. Не буду открывать ваше облойчие. Чому, Відкривати, будь ласка, Можна відкривати? Ну, що ж, добре, ви на прямому етері зараз знаходитесь. Що за канал, Розказуйте. Канал Pink Elf. З орками спілкуємось, з допомагаємо нашим Збройним силам, частиною яких ви. Не нравиться, як воно горить. Я вибачаю секундочку до нас. Пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза вилазять. Зразу... В Рішення. Тепер прийшли, а ті я кинув на твій приват. На мою смерть. Дивіться, дві хвилини і зараз піде. І мене люди впізнають. Вас кого? люди пізнають. Мене звати Вероніка. Збираємо для мотопіхотного батальйону 22-ї ОМБР. Нічого не каже, ну добре. Ну, Збирають на українську армію. Погано, що її не фінансує Ну... Згодна з вами. Вот. Абсолютно. Ну, це, це, це наша проблема така. же Так, як ще раз канал Pink, Pink elf. Рожевий Elf. Рожевий эффект Доброго вечора. Ну що ж, тоді бережіть я... себе. Да по -по подождите. Сейчас мы с вами контента напилим. Я ж за Россию воюю, вы еще не поняли. За Россию воюю, это чудово <laughs> так. ну без оскорблений. Давайте просто пообщаемся. Я ж вид из поваги до вот, украинскую мову и даже спілкую. Хочу, вот. убедить себя в очередной Мне в чате раз. пишут, что вы намагаетесь, э, намагались нашего блогера уже троллить. Не, я не троллил, честно, я не троллил. Я, он сам начал меня оскорблять. Зачем? Я не знаю, для чего. Я хотел пообщаться просто. Яким чином вас ображали? Ну, во-первых, он как бы, вот, мы общались, да, нормально общались. Я задал вопрос, вполне адекватный, да, как бы, есть, Я ему говорю, вот вы молодой человек, но ваша mm -hmm. сторона воюет. Почему вы, говорю, не воюете? Ну вот такой вопрос. Говорю, как бы. Вам точно уже больше 25 лет? Он отвечает просто на те вопросы, которые ему нравятся. И а же вопрос... вы отримали? Он выключает звук его просто. Видповедь, с которой мы потом. Я просто общаюсь в основном здесь вот с вашими военными, с украинскими военнослужащими. Как бы. То есть мы нормально И общаемся. Какую вы отримали ответ на свое запитання? Э, ответ, что он ждет повестку четвертый год вот, пошел, он все ждет повестку. Так она еще вы Я не это он образовался на меня, он почему-то начал... Ты же быш сказал, еще вас ображали, раскрыл, ображали вас, я. Он начал открывать мою страницу в ВК, там, там начал там показывать мои фотографии, я ему начинаю отвечать, он убирает звук, я говорю, зачем вы убираете звук, давайте пообщаемся, и он меня переключил. Вот. А сейчас мне ребята сказали, что идет стрим. Я думаю, ну, может, все-таки мы с ним встретимся, еще раз получится у нас пообщаться. Но что-то вот не могу. Видите, на, на вас хотят. это. такая образа у вас. Что же робота? Нет, нет. Какие не питания у вас есть? вещи с украинцами -то выступают? -то тоже плохо. Вот, да. вот. Даже как бы то ни было. Как -то. то есть, ну, если вы считаете уже врагами, то есть, ну, можно хотя бы общаться. І искать все одно какие-то там точки зрения. Тобто у вас є люди, которые не підтримують, а да у нас є ті, которые не підтримують, это все. Как бы... Навіщо українською, рад... На українською мовою спілкуєтесь? Навіщо українською мовою спілкуєтесь? Ну, вмію спілкуватися. Блокатор Ленінграду. Тоді у мене питання: чому він воює, а робить щось корисне? Нехай почне з себе. Так. Чому не роблю щось корисне? Так. Вот я считаю, что я здесь делаю корыстные речи. Вот многие думают, что на войне можно только убивать. Вот типа там вы убиваете украинских солдат, я ни одного украинского солдата не убил. Вот ни одного, извините, конечно. Так неречью. а чем занимаетесь конкретно вы? Конкретно я я работаю в группе эвакуации. Мы эвакуируем своих солдат ранее. Очень рисковое, очень рисковое мероприятие. На вещу вы их эвакуируете? Ну, глупый вопрос его. Ну, вы же добровіль... не... вони ж добровільно пішли, ризикуючи своїм життям. Будучи ну... окупантами, зброєм, зі зброєю. На ну, території іншої нас держави. Нас Навіщо нас ти нас ризик... нас ну, ризикуєш своїм життям? Ну, довго об'ясняти. Ну, так мені цікаво, розкажи. расскажи. Вот так вот помогать людям. Это -то мое ты рятуешь Россия, осц... Россия, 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 Крым, вот, это то, то место, где я родился. Я как бы в свое время до 2014 года я себя считал патриотом на самом деле Украины. Думал так, что одно государство, там все, и все хорошо. Что значит, и деле, одна... как бы... что значит одно государство? Ну, мы же жили в Украине, в Крыму, правильно? Крым был частью Украины. Крым и я частью Украины. Ну, это ваша сейчас политическая повестка, мы сейчас не будем её обсуждать. У нас Міжнародно разные. Да, международно признані кордони України. Крім того, визнані вашим же зараз зараз президентом. Во-первых, був Блок ото Ленінграду. Тебе потрібно так само, як і тих чмобіків. Зрадника не люблять ніде. А на те і до... щоб це не розуміти. А нам треба було провести мирний референдум. Вот Подожди, подожди, про референдум, подожди. Вот, очень интересный э, комментарий подписчика, не могу тебе не зачитать, о том, да, что э, да. предателей не любят нигде. Как прокомментируешь? Да, возможно. Возможно, но ну, это ваша точка зрения. Как бы, я себя не считаю так предателем. Я твою, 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 твою точку зрения спрашиваю. Считают ли это тебя предателем? И себя. понимают Предатель. ли они, если ты предал раз, то можешь предать еще раз? Ну, возможно, возможно, так и есть. Смотрите, мое, только не перебивайте, дайте, ну, если мы общаемся. Да, да давайте -то, попробуем, то да. А, вот, я был военнослужащим украинским, да, то есть служил в Беркуте. То есть на момент Евромайдана я выполнял свои служебные обязанности. После чего, когда я их выполнил, мне в Украине должны были дать 10 лет, если бы я все-таки ну, остался бы там служить. Что нужно было защищать? Баланду в тюрьме? Или нужно было допустить в Крыму Под тот Подожди, вот, а за что именно тебе 10, 10 лет должны были дать? Ну, загуглите, если вы не знаете, это все, кто участвовал в, в этих событиях, скажем так. То Каких сейчас события? Евромайдан, давайте так это назовем. Мы Ты это участвовал незаконным... в Евромайдане? Блин, я говорю, я в Севастопольском Беркуте служил. Ну, конечно, я участвовал на тот момент в Евромайдане, только с другой стороны. С какой стороны. другой? Еще раз, блин, были... Протестующие угу. были сотрудники МВД. Но так как я служил в подразделении, то, наверное, я был с другой стороны. Угу. То есть, Закуп. подожди, всех сотрудников Беркута потом посадили. Нет, не посадили, но в основном те, кто, как бы, скажем так, остался, у них были там люстрации и вообще были проблемы на самом деле. То есть, поэтому. А, у тебя сейчас проблем нет. Где? В России. Був Где ты час конкретно знаходишся, у тебя проблем нет, у тебя все хорошо. На СВО. На війні. Но... Вам уже дозволили так говорить, не переживай, може говорить війна. Блокатор Ленінграду, типок, зрозумівши, що нічого не досягнув, не придумав нічого кращого, чим продатися кінця. Беркут завжди був чепухою, і, обираючи таку структуру, ти сам даєш зрозуміти, що ти. Первый, первый, кто дал пообщаться, давайте. Поэтому предателем я себя не считаю. Крымский народ мы защитили его, крови а не пролилось. Ты? Я считаю, что все четко прошло. А в чем именно заключался вот твоя служебная обязанность? Вот, как ты сказал, что когда ты служил в Беркуте, твоим долгом было защищать, защищать законную власть, да? Ты это имел в виду? То есть, обид ну, типа а студентов даже... это как? Вот как ты относишься к тому, что Беркут применял силу к студентам? Он законно ее применял. И это значит, было не законно так. применять Давайте... силу. Подожди. То есть бить Подожди. людей Подожди. это законно? Подожди, была такая да. статья 15, 14 и 15. То есть при правонарушениях они там присутствовали. То есть, как это было, то есть, когда в тебя дают петарды, камни плюют в тебя и То есть, прям с самого просто... начала начали петарды вас бросать? Ну, давайте не будем вот. У эту студентов повестку. петарды были, да, они да, прям да, начали да, сразу же вас петарды бросать. Они не просто Беркут вышли не на митинг. День, подожди, Беркут тоже не в первый день прилетел и там всем бошки поотбивал. А ну, когда так, Беркут появился да. на Майдане? Ну, не в первый день это было Ну Сначала а в какой? Это, вот, ну, число, можно назвать? Прокессы, они были, в принципе, мирные, когда еще там цветочки подходили внутренним войскам, в щиты вставляли. Никто же никого не бил. А когда уже появились провокаторы, в это, да, уже, да, это согласно закону. Так кто первый применил силу? Специальные... Беркут или студента? Еще раз. Вот вы не даете просто сфокусировать. Ну Скажи, кто первый применил силу? Первый применил силу, провокаторы применили силу. Вы их называете студентами. Просто очень То есть Беркут обобщен. не использовал силу первым. Нет. 100%. Силовым путем никого не разгонял, никого не бил. Нет, до момента провокации никто никого не бил. Это вот, Я был свидетелем лично этого. Все, вопросов больше нет по поводу Беркута. А, вопрос в том, что участники Беркута принимали не участие в так называемом... ...не на долгий, а диктильный я. Да, военнослужащие не применяли силу до того момента, когда они начали применять ее к ним. Я не спрашиваю тебя по поводу этого. Меня интересует, почему беркутовцы принимали участие в АТО? В будущем были, были были те, кто. Ну потому что Беркут даже не подожди, Крым, их это... никто не посадил. Были, получается, были. более были. того, и взяли вооруженные силы. Так, те, кто захотел, так, те, те остался я еще раз. раз. Ну, да. ну ты так, сказал, так, что, это... что всем угрожало 10 лет. Получается, не всем угрожало. иллюстрацию прошел, прошел лю... да, те остались. Ну конечно, но ну, Западенские Беркута вообще туда на Майдан не поехали, сказали. Мы туда не поедем. Очень классно, когда тебе удобно выбирать, когда можно выполнять свои служебные обязанности, а когда нельзя. Это вот такой вопрос. Так же, а ты что, ваш, раб? Подожди, раб? Так тебе думать вас... запрещено? Так же, как и ваш блогер, который сидит четвертый год и ждет повестку... Я тебя спрашиваю, я потом... ты раб? Тебе запрещено? Ты не можешь думать? Раб. Подожди, родная, есть такое понятие присягай. Если ты принял присягу... У тебя Даже приказ, если ты, приказ, ты выполняешь преступный приказ? преступный. А какой, в чем заключался преступный приказ? Использование силы. Использование силы. Подожди, да. вот вы очень любите вот подменять. Ты сказал, понятие. что как ты их назвал, вы западанцы, они а почему-то ну не поехали. А почему они не поехали? Как вы это подводите? Стоял такой беркут, курил. Идут студенты, и они такие: а давай-ка их отдавай вот. Вот а вы и так это подаете. А было-то не так? Конечно, студенты это вместо этого начали. пить. Беркут, по твоей логике, да? Нет, нет еще нет. раз, подожди, вот ты понимаешь, что такое Так почему провокатор? Беркут использовал силу? Потому что его начали пиздить? Потому что, еще раз, были провокаторы, вот конкретно провокаторы, и студенты, которых вы Когда очень провокации обостать. начались? Когда? Были... Я сейчас не готов Когда разогнали студентов? Подожди, да все есть, еще раз, в интернет помню все. Который... Я прям... тебя спрашиваю, так, как представителя Беркута на тот блог. момент? Когда да, разогнали студентов, сейчас вспомнить, когда это было, ну все это было прекрасно. Ну когда надо... разогнали студентов, когда это произошло? Я не помню, еще раз говорю: 11 лет прошло. Ну зайди в интернет и посмотри. То ну, есть студентов есть. никто не разгонял, просто так разгоняли, начали какие-то протестующие. Разгоняли, разгоняли и гоняли по Майдану, и бегали прямо аж в церквях прятались. Ну, еще На раз. каком это основании было? их разгоняли? На основании статьи 14 применение спецсредств, когда. Нарушают закон. Какой и прыгают... закон нарушили студенты? 14 -я статья. Давай не будем называть их студент. Давай их будем называть протестующими. Какой закон нарушили студенты? Закон, статья 14. -я, закон применения специальных средств. Специальные средства применяли. Причем тут специальные на... средства? Что да, именно на нарушили те люди, которые вышли на митинг? Вышли? Вот их когда они вышли, их никто не трогал. А когда Нет, их разогнали. Падать, их разогнали. Блок Их продвинули просто, ген, да. Гений, який а, да. На так, это фахиват, не имеет э, юридического основания. Нельзя спудиванок. в Украине Подожди, просто давай, в отношении давай, протестующих давай, применять силу и силовым путем вот, разгонять мы. митинг. У нас не надо разрешения, как в России, на митинг. У нас люди могут собираться и проводить Подожди, митинги. Хорошо, Против давай, них не нельзя раз, использовать не силовые структуры. Еще Думаю, раз, вот. Мы ведем диалог. Давай вот не перебивай да, друг друга. Давай. Я приведу тебе пример. Помнишь, было, были такие события, когда Каталония хотела отделиться от Испании? Помнишь, такое было? Меня интересуют Беркут и студенты. Не Каталония, не Испания, не Китай, не Америка, не Иран. Я привожу аналогию. Я привожу аналогию. Отвечай Почему на вопрос. Меня состоянии? не интересует твоя аналогия. Да просто, ну, это пример, когда испанцы просто... Европейское государство. Просто в мы сейчас с тобой и полиция говорим. Применяет средства, и полиция применяет спецсредства, Мы с тобой газ. сейчас Против говорим о другом. Всех. Зачем Никто ты тараторишь? Ничего не говорит. Ну, зачем ты тараторишь? Я не не так я тебе я другой вопрос задаю за зачем мне да? слушать? Так то? что Хайне уже забраха. О, о, о чем я тебя не это спрашиваю? А где-то это нельзя делать. Ты задаешь вопрос, я пытаюсь. Мы с тобой говорим про Украину. Назови а мне, почему, какой как... закон Я нарушили думал, протестующие. Я тебе объясняю, почему в Украине Берку должен был стоять и смотреть на это все, хотя у него были все... Потому что у них основания. не было полномочий. В смысле не было полномочий. Для то есть, того, блять, чтобы он... использовать силовую структуру, должно быть нарушение какого-то закона. Какой закон было, нарушили студенты, было. которые вышли? Какой? Не называй их студентами. Какие студенты? Это были протестующие. Когда это а были это мирные были профессии? Студенты, Никто граждане не Украины, которые вышли на мирный митинг. Угу. Особенно У -у -у. мирный был. Какой закон заезжали? они нарушили? Подожди, а помнишь такой момент был, когда они угнали трактор четкий и Четкий Вопрос срочником. четкий ответ. Я не юрист, я не готов тебе сейчас ответить на него. Так зачем я ты возраст... говоришь, что использование силы было законным, если спец... ты законом не знаешь? Использование спецсредств, да, все верно. Что ну, значит использование спецсредств? Против протестующих, которые нарушают законодательное... Какой закон порядок? они нарушили? Ты сама знаешь, какой нарушили закон Беркута? А ну скажи мне, какой закон... Как Давай. только ты мне ответишь, что и какой закон нарушили те люди, которые вышли на митинг, те студенты, я отвечу тебе на то, что нарушили Беркут. Ну, какой Давай, закон? Ты, ты сказал, говоришь, прям, подожди, закон? нет. Я не юрист. Смотри, ты будешь отвечать за свои слова. Если ты не юрист, если ты не юрист, тогда не говори, что вы использовали какие-то спецсредства для того, чтобы непосредственно утихомирить якобы какой-то митинг и законно использовать силу. У вас этого не было, потому что ты не можешь мне сослаться четко на тот нормативно-правовой документ, который был нарушен непосредственно митингующими. Что они нарушили? Я бы тебе сейчас и нашел бы эти законы, какие нарушали, когда эти порядки. Сейчас я не готов тебе ответить. Я ну, могу. конечно, ты не готов, но зато ты готов говорить о том, что они что-то нарушили. Но что они нарушили, ты не знаешь. То есть, еще раз, я сказал это, я причем ранее сказал, но ты зацепилась конкретно за закон. Когда выходят ультрасы, которых вы называете, блядь, студентами, которые, причем проплаченные были, не надо рассказывать. Это его, сейчас блядь. на самом деле абсолютно влажные фантазии твои. Мы имеем четко ситуацию: есть студенты, которые вышли, есть Беркут, что конкретно нарушили митингующие, что в отношении них была использована сила. Что нарушили? Какой закон? Порядок, Общественный порядок. Это незаконное собрание было. Если есть митинг... Он на основании закон чего собирал. ты это утверждаешь? Законное оно было или нет? А какой это? Хорошо. На основании какого закона они там собирались? Как ты вот На любишь? основании Давай. того, что люди имеют право собраться на митинг, не получив для этого никакого разрешения. Это был мирный митинг. Описано. Что написано? Ну, ты Я да, представляешь, вот... это за, на, э, написано в нормативно-правовом документе. Вы... Если я тебе зачитаю этот документ, ты признаешь, что ты Четко скажешь, я -бол"? Давай, давай без оскорбления, я же тебя не оскорблял. Ну, ты признаешь, что ты балабол. Хорошо, не допустим, будешь балаболом. Четко я тебе читаю. Нормативно-правовой документ, и ты, кажешь, я... А ты говоришь, я балабол. Давай, поехали. Є в Конституції. Так, слушай, ти ж український язик знаєш. Стаття 39 Конституції України громадяни мають право збиратися мирно без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, про проведення яких завчасно. Сповіщаються органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. Обмеження щодо реалізації цього права може встановлювати судом відповідно до закону і лише в інтересах національної безпеки та громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам для охорони здоров'я населення або захисту прав і свобод інших людей. Кожен громадянин України має право організовувати і брати участь у, мітінг, у мітингах. Потрібно завчасно повідомити владу, це не дозвіл. А інформування, тобто дозволу, не потрібно отримувати. Потрібно просто проінформувати. Заборонити або обмежити мітинг може тільки суд, тільки суд, тільки рішення суда і лише на визначених у конституціях підставах. так де рішення суда, і які були основання? Хорошо. Хорошо. Кто кого проинформировал, его? Для початку признай, что ты балабол. Статья 39 Конституции Украины. Давай еще раз. Первое, что там прописано, должны были проинформировать. Во второе, это мирный должен быть митинг, без провокаций со стороны мирных протестующих студентов, как ты говоришь. Там мирного не было ничего. Теперь, чтобы не быть... Когда бездов... впервые собрались на митинг? Впервые, когда был митинг? Зайди и загугли в день, который ты говоришь, когда Беркут разогнал студентов, кто кого проинформировал. Блин, его перемкнуло.